Рашита недавно сбил его же таксист. Ну это же уже не попадет никуда. Ты снимаешь, Настя? Тимур спрашивает, что там, зачем. А он еще не знает, что его ждет. Раз, два. Хайпуешь плесень? На сникерс Урбании был. Поясни за мной, ЗМС. Ну что ж, всем привет, дорогие студенты Казанского государственного медицинского университета. И мы начинаем наш первый выпуск натальной карты. И перед вами Катя и Айгуль. Ну что, Айгуль, как настроение? Все замечательно, наконец-то снимаем контент для Пульсмедиа. Да, раз в полгода, зато стабильно. И у нас сегодня, по-моему, классный гость, нет? Ну так себе. Мне кажется, он больше не будет сниматься в Да, я токсик, и что? Ну что ж, наш дорогой, уважаемый гость, директор студенческого пространства «Пульс», Рашид Абдрахманов. Давай поаплодируем. Ну что, Рашид, как дела? Как настроение? Был прекрасно. Какие новости? Никаких. Ну вот, в принципе, и закончился на этом выпуск. Спасибо. Что хотелось бы рассказать про Рашида? Ну, вообще, классный ты чувак. Спасибо тебе большое, что ты есть у нашего университета. Ну, об этом мы поговорим потом. Какие новости, какие вообще у тебя впечатления о нашем университете? Ну, в августе у меня не будет. 2 года, как я в этом университете. Как бы университет мне нравится, работа нравится, студенты нравятся. По новостям... Девчонки нравятся? По новостям. Оставили легальник. Самое главное для меня то, что ребятам понравилось, и жюри у нас отметили, что у нас большой студенческий классный дух, что мы одной командой все поставили, показали. Я думаю, это самое главное, что должно быть в принципе в студенческой весне, как одно из самых главных мероприятий в целом студенчества. Мы сегодня снимаем натальную карту, обзор твоей натальной карты. Ты вообще знаешь, что такое натальная карта? Ты вообще что-то знаешь про астрологию? Кто ты по гороскопу? Я близнецы. Превосходно. Все, на этом максимум. Вообще, ты когда сталкивался с астрологией, с чем-то таким мистическим? Расклады Таро делал, честно скажу? Нет, не делал с астрологией. Как уж на уровне обывателя. Когда-то что-то там, гороскопы, все равно это в газетках. Знаете, что это О, такое? в газетах. Что у Ну, нас ты-то тут? знаешь. Так, Павлу Глобу знаем. Павел Глоба, известный на весь мир астролог. Ты же должна скептически, по-моему, относиться. Ну, в этом и суть, что у нас вот Айгуль, она очень сильно верит в астрологию, Да. вот эти натальные карты, Таро. Я, на самом деле, не очень сильно в это верю, конечно, и делают всякие Да, но расклады. расклады у меня заказывают. Расклады, бывают, девочки, у кого не бывает, да? Да, было. Да, было, уверенно говорим. Но я не особо в это верю, потому что мы сами создаем свою судьбу. Верю, короче, в философию. Поэтому, Рашид, у тебя сегодня важная задача, как ты видишь, перед тобой, так сказать, наши медальки. 6 киндер-сюрпризов. Да, у нас сегодня будет несколько разделов, о которых тебе расскажет Айгуль. Да. И твоя задача, если в тебя попало, ты уже отдаешь приз ей. Если же ты, как я, скептик, и ты не веришь в это все, то как бы получаю медаль я. Так можно, да, сделать? Ясно. Абьюз. Правильно? Да, у нас будет 5 разделов. Первый раздел — это общая информация. Потом отношения. Другие отношения. Любые истории. Отношений. Отношений. Третий раздел, естественно, карьера и деньги. Карьера у человечка интересная в КГМУ, конечно. Простите. А у какого человечка? Посмотрим, куда Дальше ты уйдешь. Лилит — это черная луна, это теневая сторона. Его какие-то тайны, какие-то его абьюзерские наклонности. И, естественно, вопрос к картам Таро. У тебя есть вообще какие-то вопросы к Таро? Что бы ты хотела узнать? Не было. А сейчас? Ну, значит, надо придумать. А прямо сейчас? Сейчас, секундочку. А надо прямо сейчас? Да. Вот. Что тебя волнует, исходя из этого, мы можем сформировать вопрос. Нет, я вот хочу про студенчество спросить. Так. Казанского ГУМУ. Так. Давайте спросим, что с ним будет. Будет ли вообще? Его нет. После твоего ухода, типа? Нет, просто. Ладно.
Че вопрос? Колода? Уважительнее, пожалуйста. Дорогая колода. И свой Дорогая. вопрос. Серьезнее, Рашид, серьезнее. Дорогая колода, что будет со студенчеством Казанского ГУ в ближайшие 5 лет? Слишком кот. Год. Все, колода сейчас взрывается, короче. Все карты белые. Ничего. Первый раздел — общая информация Рашида Абдрахманова. Что интересно, человечек у нас солнце в близнецах. Это разносторонний человек, которого иногда можно назвать социальной бабочкой. То есть... Социальной бабочкой. Да. Ну, то Давай, есть... добивай сначала, потом посмеемся. То есть с крылышками бяк-бяк-бяк, вот это вот. Короче, социальная бабочка — это роль, которую на себя берет человек, который порхает как бабочка из одной компании в другую. Ну, из То есть постоянно КАИ, общается со всеми. КГМУ, Да, вообще да, вот да. оттуда То есть он сюда. может Я не кому был в курсе. угодно найти подход. Концентрация внимания 0. А ну про кого? В конфликтах он может говорить какие-то ужасные вещи, то есть это манипуляция через слово. Он может находить болевые точки человека, вербально в них бить. То есть он понимает, допустим, что беспокоит или что человек проживает, какие у него травмы, и он по ним проходится так жестко. Как часто ссоришься с людьми? Редко. Очень редко. Ну, вот если вот тебя пробили Да. не тот товар в магазине, ты прям по всем детским травмам проходишься? Я дома, дай бог, пойму, что это товар не тот. Нет, на самом деле к конфликтам очень негативно отношусь. И мне уже, наверное, в силу какого-то... Возраста. Ну, не возраста, тут скорее... Да, возраст, Рашид, возраст, да. Ладно, возраста. Не Проще... конфликтный человек. Проще просто промолчать, сохранить свои нервы в спокойствии, в порядке, потому что они потом пригодятся на работе. Очень хорошо лгут. Ты вообще часто лжешь в глаза? Да мне кажется, все в глаза обязательно. Не, если в Ну, за пол спиной смотришь, лгать. Не, мне кажется, все люди постоянно лгут. Да ладно, что ты. Сегодня уже раз 17 соврала. посчитал. Поэтому, ну да, приходится... Почему тебе приходится Вот, врать? и то есть, в жизни? потому что у него Меркурий в близнецах. Это люди, которым проще добиться своей цели, немножечко приукрасив, немножечко выставив ситуацию так, что, ну, даже если они были неправы, они могут сделать так, что они были правы. Я могу на все косяки Да, своей я, жизни отвечать Меркурий в близнецах. Логично, да. Все, спасибо. Я Я разрешила. всегда прав, даже когда я лев. Да? Я всегда лев, даже когда я Просто прав. Меркурий в близнецах. Ну что ж, это вся общая информация Рашида Абдрахманова. Кому из нас ты отдашь Этот киндер-сюрприз. сюрприз? Ну, из-за того, что это какая-то общая информация, вот, и она как бы... Мы же именно сравниваем, попадает или не попадает. В тебя, не в тебя? Мимо, пока. Влево. Влево, вправо, влево, вправо. Ну ты прям как будто имущество делишь. Ты прям- Вообще-то 6 яичек. Ну, пусть первая пока будет у Айгуль. И последняя. Ну что ж, мы начинаем блог «Любовь и отношения» Рашида Абдрахманова. Сердечко-то как у нас? Занято? или Работа любит свою, нет? В отношениях с работой. к сожалению. Короче, Венера в Тельце — это люди однолюбые, люди стабильные, люди, которые находят своего человека и остаются с ним до конца. Очень преданные, очень... Нам уже здесь смешно, если честно. Рашид, насколько ты стабильный в отношениях? Да. Прямой вопрос. А, все что ли? Ну, вот пока да, пока да. Первый микроблок. Ну, так и есть. Все. Но самое интересное, что это вообще никак не сочетается с его близнецовской натурой, потому что близнецы по натуре — это флирт. Это всегда игра. Это... Моя может быть, игра? такое- Она принадлежит таким же Баста, Нагана. Nintendo. Туда. Xbox, Switch? PlayStation. Моя игра, здесь правила одни и цель одна. Айгуль
Соберись. Меня Соберись! очень легко перебить. Самое интересное было, когда я посмотрела «Матрицу судьбы» Рашида. Кто не знает, что такое «Матрица судьбы», это... Матрицу смотрел? Да, Я смотрела Там фотки уворачиваться. Рашида в латексном плаще. мне покажешь Ладно, потом. не в латексном костюме, как бы. У него в кармическом хвосте такое интересное В положение. кармическом хвосте. Подождите, Да. мы остановимся на этом. Да, кармический хвост — Рашид, это... а ты когда радуешься, кармический хвост. Кармический хвост — это то, как человек вел себя в прошлой жизни, то, какие за ним условно записаны грехи, которые ему нужно переработать и пережить Опа. правильным образом в этой жизни. Вообще все твои И грехи у Рашида вспомнила. кармический хвост, который называется «одинокая женщина». То есть, вероятнее всего, в прошлой жизни Рашид был женщиной, которая слишком сильно Дорогой любила своего дневник, партнера. мне не подобрать слов, И либо чтобы пошла описать на, боль и унижение, из-за которые я него на испытал сегодня. преступление, Короче, в душонке у тебя скрыта баба, которая кого-то убила раньше. либо убила из-за любви, либо ее партнер умер и... За любви. В чем прикол матрицы судьбы? В том, что там арканы рассматриваются в плюсе и в минусе. Когда арканы в минусе, человек проживает вот эту вот программу снова. То есть у тебя может быть так, что ты вступаешь в отношения Ты, очень походу, длительно не в них- сохранился в прошлый раз. Заново все проходишь. О, Попала в тебя. Все делаешь всегда для партнера. Основная мысль. тут скорее не для партнера, а в целом Для я по жизни отношений такой. спасатель. Нет, это даже не касается отношений, а в целом жизни у меня есть такая, я не знаю, может быть это с одной Причуда. стороны положительная черта, и просто сам еще не определился, или наоборот отрицательная, что для меня всегда почему-то в приоритете другие люди, чем я. Вот, ну, шо, ну, Мне есть что на вкидывай это давай, сказать. ну, вкидывай, У да. него шестерка в центре в матрице. Это вот человек, который... Человек-шестерка, получается. Человек-шестерка, который действительно может очень часто впадать в синдром жертвы, либо синдром спасателя. По поводу того, что однолюбы, да, как бы, и как раз-таки сразу то, что ты сказал, что не сочетается с близнецами, у меня вообще нет вот этого сходства с близнецами, которые обычно все говорят, что мы там на флирте, там 5 минут прошло, тебе уже становится скучно, ты переключаешься на какого-то другого человека. Я не знаю почему, у меня всю жизнь этого не было, и я надеюсь, не будет. Резюмируя то, что было сказано, вот, я все-таки считаю, что это достаточно общая информация адекватного взрослого человека, который нормально по-взрослому относится к адекватным... Нет, нормально по-взрослому адекватно относится к отношениям. Какие Поэтому синонимы? Наконец-то! синоним. Переходим к третьему блоку «Карьера и деньги» Рашида Абдрахманова. Посмотрим, сколько он зарабатывает в нашем университете. Что, Рашид? Да. 400 рублей. 10-й дом. Дом, ответственный за работу и карьеру. У нас есть 6-й дом и 10-й. 6-й дом за рутинную работу, то есть то, что ты делаешь каждый день, а 10-й дом в большей степени за карьеру. 10-й дом у Рашида в Козероге. Это показатель того, что он работоспособный трудоголик. Дом пустой. Прям как мой. Это показатель того, что, скорее всего, не будет сильно акцентирован в жизни, то есть не то, чтобы не будет каких-то карьерных взлетов, скорее карьера будет стабильной. Работа в приоритете для тебя, ты, вероятнее всего, в работе очень дотошный и педантичный человек. Это все? Нет, у меня есть еще, это просто первый тейк, который... Тейк. Я скачал Чё, не- приложение, одно новое слово день. Не понял, что такое скуф? Ну, я рассмотрел ее кейс. А по поводу... Педантичный, дотошный в работе. Нет, такое И было. работа приоритетна для Нет, тебя. было время, когда я прям старался, чтобы у меня все было идеально. То есть это вот этот перфекционизм излишний, не тот, который нормальный и должен быть. Вот, но вроде этот момент уже проработан, и сейчас просто должно быть нормально, хорошо, всех все устраивало, но работе, да, я отдаю всегда полностью, без разницы, закончился рабочий день или нет, я думаю, вы это сами уже прекрасно не раз видели. В принципе, изначально то, что было сказано, ну, как бы попадало, но в силу того, что идет время, человек получает какой-то опыт. Стареет и... это называется. Что, старение? Стареет это называется. Стареет, да. Человек вот стареет, получает опыт. Сидеет. Да, но тогда же не должно было ничего поменяться. Оно как бы меняется, и меняется достаточно кардинально.
Вот. Поэтому я все-таки более скептичен остался. Неожиданно, я думала, что тут мы перейдем в ту сторону. Круто, что Рашид остается скептичен до сих пор. Круто, что Рашид меняется в лучшую сторону, наверное. Молодеет. Ну что ж, Да, мы... да. Бенджамин. Боится соскучиться. Мы переходим, наверное, к следующему блоку. Блок «Демоны» Рашида Абдрахманова. Итак, за теневую сторону, за какие-то вот эти вот истории не всегда осознанные, которые человек может неосознанно проявлять в своей жизни, отвечает Лилит в гороскопе. В чем ситуация? Человек может жертвовать своими интересами, либо интересами других людей при попытке достичь своей цели. Все класть на алтарь, все что угодно. Отношения, Другие отношения. других людей, неважно, все что угодно для достижения цели. Есть такой прикол, что... Блин, прикол! Блин, Рашид, ты Ещё всю приколы жизнь на рассказываешь, приколе. Сейчас вы вообще упадете. Да, неважно вообще, что мы сейчас обсуждаем, топ-3 слова Рашид Абдрахманов. Топ-3 слова давай. Take. Окей. So, Скуф. Ну и кейс. превосходно. Молодежно. Лилит в весах. Также Лилит в весах очень часто берет на себя либо слишком много, либо вообще ничего. Либо он полностью уходит в... Это не моя зона ответственности, там, я не буду этим заниматься. Не в плане деятельности, а тяжело принимать ответственность, тяжело принимать решения. Есть ощущение, что Игуль не просто не определилась, какой Рашид, и поэтому она везде говорит, но он либо такой, либо вообще Нет, она абсолютно сначала- другой. Нет, Он это либо разные ставит всё. проявления. Ну, либо вообще ему пофиг, Либо как вообще бы. нет. Рашид, Не знаю, я все равно считаю, что нет. я сегодня уйду с Съедете. победой. Я пыталась не говорить это слово. С кем хочешь проверить себя на совместимость? Это не обязательно должен быть человек, который тебе нравится, Это либо может быть совместимость дружеская, Да. коллеги. Опа, в голове-то. Нет, Мелькает. очень много вариаций. Либо же вот с Тимуром Маратовичем. О, вот это можно. Давайте. Это смешно будет. Отлично. Проверяем совместимость с Тимуром Маратовичем. Сейчас мы вам покажем лучший день из его жизни. Тимур! Если вы помните из прошлых выпусков, нам нужны очень важные данные. Это где он родился и во сколько он родился. Ты знаешь эти данные? Нет, конечно. Что, звоним? Придется звонить. Шоу контакты. Звоним? С Узнаем? Рашидом Подожди, на Абдрахмановым. громкость позвоним. На громкой давай. Записан как Тимур Правком. Приоритет. А, Тимур, с легким паром тебя. Спасибо, что ты знаешь. А, я все знаю. Вопрос очень важный. Во сколько ты родился? Я не знаю. 24 января наступило? Ага. Ну, примерно там час ночи, да? 6 часов. 6? Все понял, Нет. спасибо большое. Давай. Получается, совместимость с Тимуром Маратовичем. председателем правкома Казанского ГМУ, и Рашида Абдрахманова, директор студенческого пространства «Пульс», составляет минус 52. 52, получается. 52. Марсианская личность. Рашид Абдрахманов. Крайне Мужчины с нетерпимо. Марса, девушки с Венеры. Да, крайне нетерпимо может относиться ко всякому проявлению слабости и нерешительности, ленности и сугубой материальности со стороны лунной личности Тимура Маратовича. Солнечная индивидуальность постоянно чувствует жестокое Чья? противостояние. Солнечная индивидуальность Тимура Маратовича постоянно чувствует жестокое противостояние негативно настроенной сатурнианской индивидуальности. Негативчик, негативчик, один негативчик. Манипулятор. Он считает тебя чересчур импульсивным и нетерпеливым. А я его... Чё, звоним? А ты что, сам не знаешь, как ты к нему Нет. относишься? Мы его вот Ну, смотрим. мы сейчас. же яичко разыгрываем. Ну-ка, давай, читай. Крайне трудно представить себе, что данная сравнительная комбинация может успешно работать, если вообще сможет работать. Короче, пульс
и правком, Пумс. походу, не работают вместе, да? ПП. ПП. Ну что, Рашид, я думаю, что мы можем Всё, что завершать на этом наш блог. Как вообще, ну, Приятно. походу, правком и пульс хорошо вместе работают. Да, что ж. походу, Рашид Абдрахманов все-таки скептик. Карты настоялись Есть момент. энергией. Есть момент. Его Можно- Только не разбивай, ладно? Переходим. И сразу видно, кто тут лучшие друзья. Студенчество Казанского государственного медицинского университета в следующем году. Вот все, вопрос уже озвучили. Можем доставать карту. Если там будет что-то плохое. Тут ты читаешь, как есть. Мы за честность. Ребята, вся сейчас судьба в руках Айгуль. Ты там повешенный, я надеюсь, уже? Или башня? Она уже 3 карты вытащила, не те. Нет, мы просто будем смотреть на 5 картах. По двойке жезлов студенчество как раз входит в этап, когда оно изучает свои перспективы своего развития, и в целом появились амбиции, которые наши студенты будут готовы реализовывать. Даже и сейчас в это, буквально- в это я тоже хочу верить. на самом Сейчас деле. буквально Тоже строятся такая планы. тупичка. Ну что ж, мы завершили обзор натальной карты Рашида. Какие у тебя ощущения, какие у тебя эмоции после нашего выпуска? Для меня это просто очень непривычно, потому что я, как говорили, по этим... Ну, вот этой всей штуки, которую я никогда выговорить не смогу, да. Астудент. Я человек достаточно скрытный, и это первый раз за 2 года, Поэтому Когда- он Как решил раз появиться перед время увольнением. ухода. когда я где-то появляюсь, и меня где-то ребята видят, поэтому мне скорее сейчас просто непривычно, но это прикольно, что у нас появляются какие-то новые интересные форматы, хоть они и реализуются где-то в другом месте, но все равно везде люди разные, а освещать такую, я не побоюсь слова, там, касту людей, как медики, я считаю, это очень прикольной историей, потому что вот сколько бы я тут не работал, мне кажется, там, еще лет 10, я все равно, я это честно говорю, восхищаюсь ребятами в том плане, что они как-то умудряются и учиться, причем хорошо учиться, и саморазвиваться. Ну что ж, и подытожим наш выпуск за общее впечатление. Стал ли ты чуть ближе к астрологии и вообще будешь ли ты прислушиваться к тому, что вот ты рассказывала на Айгуль? Нет, давайте мы просто сделаем не за общее впечатление, а за то, что все хорошее, что было в раскладе Таро, свершилось, мы одну яичко дадим сюда. Как мы знаем, что ты являешься организатором одного очень крутого мероприятия в университете Доктор Клаб, и ты такой щедрый человек, что вот мы узнали, что после данного мероприятия вы организовали аж 37 благодарственных писем. И по итогам работы твоей в университете мы тоже подготовили 37 благодарных писем тебе. Благодарных. Благодарственных писем тебе, Рашид. Итак, первое благодарственное письмо, которое вручается Рашиду Абдрахманову, это за то, что ты не уволился в первый месяц работы в Казанском государственном медицинском университете. Похлопаем. Потом второй месяц работает. Все верно, здесь как раз грамота за то, что ты не уволился на второй год, ой, на второй год, на второй месяц работы в Казанском государственном университете медицинском. И что ты думаешь, третье благодарственное письмо за что? За 3-й месяц. А, нет, за 4-й. Нет. Сначала за 4-й. Мы уже поняли, что после второго месяца работы ты не уволишься. А зря. Тебе Поэтому- потребовалось 2 года. Нет, первый год. Поэтому это благодарственное письмо. Как ты думаешь, за что? Не знаю. Ну, твои Не предположения. Там еще 35 штук. Но мы не будем озвучивать все, ты их потом прочитаешь. Это просто за то, что ты есть. И все благодарственные письма тоже тебе. С вами была натальная карта Рашида Абдрахманова, Екатерина, Айгуль, Рашид и все И вся команда Пульс Медиа, которые вся. это все снимали. И пишите, с кем вы ждете второй выпуск натальной карты. Это мини-команда Пульс Медиа. Ой, спасибо.
Не за что. Может быть, когда-нибудь я расскажу. Что там? Звук. Это мини-команда Пульс Медиа. Здравствуйте. Возможно, выпуск выйдет, возможно, нет. Кто его знает. Все зависит от Насти. Это вера в меня, да. Настя все сделает, и вы увидите этот прекрасный выпуск. Не знаем, будет ли еще. Все зависит от вашей активности в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал в Телеграме Пульс Медиа. И не только в Телеграме, но и ВКонтакте. Ссылочки будут прикреплены ниже. Вот, поэтому ждем вас. Да. Мы ждем ССДшку и едем домой спать. Да нет, он А можно спецвыпуск неонатальной карты со мной, пожалуйста? Ой, это вообще... Это будет прикол, я буду сидеть за этим, за камерой. Настя, 26 лет, неонатолог. Ну и наш самый главный и самый уважаемый директор студенческого пространства «Пульс» Рашид Абдрахманов. Перепсику делаем. Сидите.